Так, чесно, кажуть, відключаємо випадково. Вітаю всіх на нашому прямому ефірі. Понеділок ми починаємо цей тиждень разом. Сьогодні вранці була ранкова зустріч. Зараз у нас рубрика Щотижнева новини в клубі Лівгуд. Що там було у нас минулого тижня? Що говорили наші засновники в п'ятницю на вогняній п'ятниці? Традиційно з вами я, Марина Безугла, лідер компанії Лівгуд, статус золото, і моя партнерка моя просто дуже-дуже близька людина, Наталя Новаченко, лідер компанії Лівгуд, статус срібло Наталечка, привіт! Завжди традиційне питання. Як ти? Взагалі, як тобі враження від перегляду наших зустрічей-засновників? Чекаем твоих эмоций. Ва, ва, вау, вау, вау. На самом деле, Виталий всех. Здравствуйте. Очень рада, да, и с вами на эфирчике. Новые, конечно, классные новости, шикарные. Мне нравится вот этот огонь в глазах наших основателей. Они понимают, куда идут, что делают, куда ведут нас за собой. И, да, на минуту 10 миллионов сделать подписчиков. Как вы представляете? Кто нас ждет? Если у нас только сейчас 2 миллиона, да, кто нас ждет, когда у нас будет 10 миллионов? Не буду ждать вашего ответа, скажу так. Запомните наши глобальные структуры. мы этого долгожданного перелива. Но если мы еще и сами путем, то это будет намного, намного быстрее. И вспомним. Чем бонус за да. 50% процентів отлічна, приглашення от от глобально. від лопального. Байдемо все супер. Бижемо вперед І зараз ми будемо ділитися цими класними Настями. І ще один дуже, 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 дуже важливий тиждень в компанії Лівгуд. Як сказав Бен Глінський, в атмосфері вітає енергія, така літає, і відчувається, що нас чекають грандіозні події. Це таке певне, знаєте, як штіль перед величезним штормом, перед величезною такою бурею, тому що те, що сколихне весь світлівку, це однозначно. Я не можу сказати, що геть так все спокійно. Знаєш, офіційно цього тижня компанія заявила, що нас уже 2 мільйони. Офіційно за 2 роки, 9 місяців, ми це зробили. Це визначне досягнення, це неймовірний результат. При тому всьому, що якщо взяти загалом цю індустрію МЛМ, вона страждає, так само, як якщо брати окрему індустрію харчових добавок. Про харчові добавки цього тижня, до речі, дуже було багато так само сказано про продукт, дуже багато говорили про складові частини, про прозорість бізнесу, наводилися приклади і так далі. Але нам завжди дуже цікаво. В нас уже є продукти. У нас уже є, І навколо кожного продукту можна створити окрему мережеву компанію. І це факт, тому що є компанії, які займаються виключно кавою. Є компанії, які займаються виключно ефірними оліями. Є компанії, які займаються виключно протеїнами спортивним харчуванням. А є компанії, які займаються просто суперфудами, мультівітамінами і так далі. Або мережеві компанії, де є напрямок тільки тварини і все. У нас є вже всіх напрямків, можна брати, використовувати для всієї родини. Але нам завжди чекає, ми завжди чекаємо, що нас чекає попереду, тому що ті продукти, які є сьогодні, вони бомбезні. Що нам чекати? Які нові запуски? Що зараз в розробці? Наташа, тобі слово, як завжди, традиційно. Ти завжди нотуєш, що говорить Райан Гудкін, будь ласка, Розпов... Давай нам розпо... розкажи, про що там ішла мова. Да, нас, ну я просто восхищаюсь этим человеком, насколько он скрупулезный, насколько он все вот это тестирует дома, подходит, нравится, не нравится, так, чтобы если ему все зайдет, то значит это понравится всем. Вот, вот такая у него политика, в первую очередь не на продажу, а в первую очередь для себя, для своей семьи. И это все тестируется на своих близких и родных. Это круто, круто. Где вы видели компанию, где люди производят сами продукт, еще на своих близких экспериментируют, <свят> чтобы дать нам. Чаще всего происходит как. тяп слепили, паночку наклеили, сырье взяли, где-то а вообще на, на русский где-то. Где Взяли, насыпали, баночку приклеили и все, вперед. Главное ⁇ денег, главное срубить денег. Тут-тут мне нравится, что здесь за качество. И то, чтобы был результат у людей 100%. Поэтому Райан Гудкин заявил, что антипариментарную программу, он уже все идеально подобрал, рецептуру, он этим доволен. Сейчас вот дорабатывается, все ищется в основном сырье, качественное сырье. Сейчас вот стала загвоздка вот в качественном сырье. То, что ему предлагают, ему не подходит, ему не нужно, чтобы было экологически, чисто, сертифицировано. Но мало таких людей, поставщиков, которые могут дать именно соответственность, соответствовать всем требованиям нашего района Лишь бы шо, он не пропустит. Это круто, это на самом деле круто, да. А сливки для кофе уже решил, какого вкуса будет. Так что могу вам заявить, что у нас сливки будут с вкусом французской ванили. Но ну, я думаю, с ванилькой будет всегда вкусно. Да, думали то карамельные, то еще что-то. Ну и короче, решили, что вот ванильные это в самый любимый топчик. что ожидаем будут у нас сливки к нашему кофе. Также таблетки с водородом такие все определили, что это будут э, растворимые таблетки. Это быстро, это удобно, это можно в любую жидкость скинуть и вот вам, э, допустим, вот фантазия, да свежевыжатый апельсиновый сок, бах, туда кислородную таблетку, вот вам газированный напиток, да, круто же, и вкусно, и полезно, и вообще супер, а можно просто водичку, тоже классно, да. Каждый себе может это, вот, экспериментировать в ту жидкость, которая ему нравится. Я считаю, это круто, это классно, да. Ты не привязан к какому-то вкусу, ну не нравится мне этот вкус, а кислород я хочу, я понимаю, что это надо, да, ну и что, и как тебе, просто насиловать. Ну, так что я думаю, что наш Райан Луткин классно придумал, что вот это вот, каждый себе может творить, что захочет. Это очень круто. Ну и, друзья, друзья замена еды, да, mm -hmm. вот, они работают над, над тем, чтобы было больше упаковка и чтобы э, цена была невысокая, да, и, и при этом, чтобы не страдало качество. Поэтому там еще нужно над этим поработать, чтобы вот все-все-все это учесть, и чтобы мы получили довольно-таки качественный продукт. И чищущие и моющие средства. Я тоже говорила об этом. Он говорит, мне так понравилось, как Райан сказал, я пошел в гараж, все повытирал, там все повымывал. Ну, единственное, что вот, он никак, вот это эфирный и говорит, маска, растворяется запах. Вот что с ними делать? Но он так доволен. А, именно как